Все, сейчас я делаю раствор 1 к 3. 1 к 3, так как у меня цемент марки 500. Если бы марки 400, то делал 1 к 2 бы. Ведро цемента и 3 песка. И добавляю немножко моющего средства, как пластификатор, чтобы не садился раствор. Можно вот так вот лепешечку сделать и аккуратненько прикладывать. Можно вот так потихонечку налаживать. Я сначала накладываю там, где арматура. Раствор хорошо цепляется за сетку. Вот прикладываю и слегка примазываю. И поначалу, когда пробовал, ой, блин, куча матюков. Раствор туда проваливался сквозь сетку. Это ужас. В общем, надо немножко наловчиться. Его слегка придавить, чтобы он раз и завис на сетке. Ну, таким макаром и дальше. Вот такая беда происходит. Падает. С этого места уже дважды упала. Ну, вот как видно, она цепляется за сеточку и держится. А падает, есть у меня подозрение, потому что немного жидковатый раствор. Сейчас я добавлю немножко песка и цемента. Сделаю чуть гуще. И тогда пойдет дело повеселее. Да, густым растворчиком легче работать. Я так понял, что когда жидкий, он просто не держится на этой сетке. Сетка прорезает раствор, и он падает. А чуть более густой, он вот держится. Так, и еще что. Если, допустим, не получается, можно в 2 слоя сетку сделать. Вот тогда намного проще ее наносить. Вот в эти места, там где перехлест идет 2 сеток. Без проблем вообще. Я делаю на обычную штукатурную сетку, та еще тоньше намного по толщине. Делаю ее в 2 слоя, и раствор нормально на нее цеплялся. В общем, делаю такой густоватый раствор, но чтобы он еще мазался. И он неплохо держится на сетке. В общем, сетка играет роль как опалубка. Что-то в виде этого. Вот беру маленький шпателек и такими порциями небольшими вот слегка придавил и примазал. Вот так вот придавил, примазал. И довольно быстро получается. Все, схватился раствор, и такой крепкий прям. Сейчас будем что-то чудить. Кору, какие-нибудь сучки, в общем, что-нибудь сейчас нахимичим. В общем,
Наношу раствор и сразу вот формирую структуру. Короче, волняшки делаю. В общем, ничего сложного. Наношу раствор и вот делаю имитацию коры. Я уверен, что у многих получится даже лучше, чем у меня. Я сейчас так от фонаря делаю. Было бы лучше, конечно, чтобы с картинки какой-то делать. В общем, изначально начал делать девочку. Думаю, все-таки пацан будет поинтереснее выглядеть. Короче, добавила такой вот сучок. Надеюсь, это будет получше выглядеть. В общем, тут приварил. Сверху нашел арматурину. Обкрутил сеточкой. Сейчас я его заделаю растворчиком. А к вечеру уже, наверное, и доделаю уже. Тут, наверное, уже можно загладить. Ну, вот так вот. Можно вот сюда вот немножко так углубить, объемчика добавить. Отлично. Можно кисточкой вот так вот пройтись. Короче, как угодно можно делать. Кисточкой вот это лишняк. Сейчас лишаки все поубираю. А вот тут вот полосы, конечно, видны от кисточки. Ну, в общем, в принципе, я думаю, понятен. Я же говорю, с фотографией было бы намного проще это делать. А так постоянно что-то надо выдумывать, что-то придумывать. Вот такое вот деревцо у меня получилось. То есть я показал процесс, как можно сделать дерево. Кору можно как угодно сделать. Желательно это все делать или по картинке, или самому нарисовать. Честно сказать, пока я недоволен результатом. И скорее всего, что что-то я добавлю еще. Жена меня как-то спросила: а для чего ты его сделал? На что я ей ответил: когда собаке делать нечего, ну вы понимаете, да? Вот так же и мне. Когда делать нечего, вот я занимаюсь вот такими делами. Это чисто так, для души.
А еще я ей ответил так, что когда-то тут было дерево, когда мы строили вот этот дом. Здесь был большой абрикос. Можно сказать, в память о нем я сделал здесь дерево. Пусть будет так. Ну, на этом все, ребята. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить дальнейшие серии. По-любому я так не оставлю. Буду что-то улучшать, что-то посмотрю в интернете, что можно сюда будет добавить, изменить всегда можно. Так что подписывайтесь, ставьте лайки, кому понравилось. Ну все, пока, ребята, до нового видео.